Вторую ночь ночую один на реке. Что-то сказать, ничего не сказать. Я впервые в тайге один. Решил себя проверить. Мои товарищи где-то там, еще вверху. Не знаю, как они пройдут эти чемоданы. Но река очень капризная, мелкая. Сливы все мелкие, камни. Сегодня вымотался, как собака. Пролез. Вот вторая ночь в тайге. Не знаю, как они умудряются. Меня не видно, поэтому снимаю костер.